Здравствуйте! Сегодня мы в гостях у Карины. Она использует классическую печь Туле Киви уже более 15 лет. Мы оценим ее техническое состояние и узнаем подробности. Карина, здравствуйте! Здравствуйте! Уникальный случай. Вы нас пригласили в гости. Живете с камином Туле Киви 15 лет. Расскажите, пожалуйста, как вообще пришли к этой идее? Почему Туле Киви? Ну, знаете, мы долго выбирали, что нам поставить, какую печь. Главным критерием было, конечно же, безопасность, потому что у нас деревянный и достаточно высокий дом. Поэтому окончательное решение мы приняли в пользу печи Туле Киви и на тот момент, а может быть и на сегодняшний день, самого безопасного дымохода Шидель. Когда я в каком-то из женских журналов прочитала про этот чудесный камень, который и тепло держит великолепно, и хорошо держит холод. Ну, конечно, мы влюбились в эти печи. Какая площадь у вас прогревается данной моделью камина? Прогревается у нас примерно 100 метров площадь помещения, то есть это у нас гостиная, совмещенная с кухней, и еще 2 жилые комнаты и прихожие. Конечно, печь мы ставили в качестве резервного отопления, потому что у нас в доме стоит электрическое отопление. Чем обусловлен выбор модели? Ну, мы долго выбирали модель, потому что у нас такое совмещенное помещение, и нам хотелось, с одной стороны, чтобы печь не мешала нашим, скажем так, передвижениям, из одного микропространства в другое. И в то же время, чтобы это было красиво, эстетично. И мы хотели, конечно, такое панорамное стекло, которое дает эту красоту огня. Как часто топите? Ну, мы бываем на даче довольно-таки часто, практически каждый выходной, и каждый выходной мы, соответственно, топим. Но в основном мы топим березой и осиной, и закладываем, наверное, пару хороших таких полных топок за один вечер. И держится у нас тепло достаточно долго, сутки, может быть, даже дольше. Наверняка за 15 лет хоть какие-то сложности у вас были? Бывает иногда в весеннее время, то есть когда на улице уже тепло, а мы приезжаем в дом, он холодный стоит, то бывает обратная тяга и небольшое задымление. То есть мы когда первый раз с этим столкнулись, мы сначала не поняли, что делать, но потом оказалось, что нам надо решить вопрос с вентиляцией дымохода. И как только мы этот вопрос решили, то в общем, больше проблем у нас не было. То есть по сравнению с печью наших друзей и знакомых, которые уже за это время несколько раз перебирали и ремонтировали свою печь, мы в свою печь не залезали ни разу. Из какого материала печь у ваших знакомых? У наших знакомых печь из кирпича. Если мы нашу печь прогреваем один раз зимой вечером, и дальше до следующего вечера мы ее не греем, то наши друзья, затопив печь вечером, с утра встают и начинают ее топить заново, потому что дом уже остывает. Если бы вы сегодня принимали решение о покупке Туле Киви, вы бы сделали такой же выбор? Однозначно мы сделали бы такой же выбор, потому что мы за все годы использования этой печи мы ни разу не пожалели. После осмотра данной печи, печь эксплуатирована 15 лет, никаких нареканий к ней нету. Снаружи произведена косметическая чистка, прочистили дымовые каналы. И печка как новая, может дальше служить и радовать своих хозяев.